Слава Богу. Прости меня, когда я унываю, когда из глаз бегут потоки слез, когда лежу в слезах, едва живая, прости меня, пожалуйста, Христос. Я твердо знаю, ты со мной бессменна, я знаю сердцем, ты спаситель мой, в тебе нет даже тени перемены во все века, ты верный и святой. О, сколько милостей твоих я помню, как много раз со мной ты говорил. При милосердии твоем огромном мне радости небесные дарил. Ты посылал мне слово утешенья и нежно отирал глаза от слез, когда я в тишине уединенья тебя искала, славный мой Христос. Прости меня за слабость плоти тленной, когда она болит и устает, и бодрый дух, теряя вдохновенье, испытывает смертной плоти гнет. Прости меня за те часы печали, когда и жить не хочется совсем, от слов проклятия, что прозвучали в мой адрес от любимых и друзей. Прости, когда от злых мирских законов страдает благовестие мое, и сдерживаю речь в груди до стона, и сетует душа, а не поет. И хочется скорее разрешиться, земную хижину оставить и с тобою навсегда соединиться в высоком мире истинной любви. Прости меня за те мои моленья, в которых только просьба, веры ж нет, что золото небесного терпенья я не имею, как велит завет. Прости, когда твою святую волю я нарушала, не уразумев, когда для ближних быть старалась солью, но не в делах, скорее лишь в уме. Прости меня прощением голговским, прощением по слову твоих уст, по умилостивленью чувств отцовских. Прости меня, пожалуйста, Иисус. Ты знаешь, я люблю тебя, ты знаешь. Не мыслю, чтоб оправдываться в чем. Вполне моим ты сердцем обладаешь, его очистив словом и огнем. Благодарю. Мою молитву, Боже, услышал ты, и дух, что сокрушен, в святом единстве радоваться может, твоим прикосновением исцелен. Благодарю, и снова льются слезы, но не печали слезы, а любви. Иду вперед через жизненные грезы, иду к тебе, влеки меня, зови.